По словам министра образования Крыма Натальи Гончаровой, сейчас обсуждаются различные варианты реорганизации высших учебных заведений полуострова. Кроме того, в следующем году планируется оптимизировать сеть средних профессиональных образовательных организаций. Сергей Аксенов доложил премьер-министру Дмитрию Медведеву о готовности системы образования Крыма к началу нового учебного года. В нем крымскую систему образования представят около тысячи дошкольных и общеобразовательных учреждений, 61 организация среднего профессионального образования, а также 12 вузов. С целью подготовки учебно-материальной базы объектов образования к работе в новом учебном году в июне текущего года подписаны соглашения между Министерством образования и науки Российской Федерации и Советом министров Республики Крым о предоставлении в 2014 году субсидий из федерального бюджета бюджета Республики Крым. Ранее сообщалось, что на модернизацию и развитие системы образования в Крыму в этом году будет выделено 4,5 миллиарда рублей. Однако на данный момент планируемая сумма субсидий составляет около 3 миллиардов. Что касается крымских детских садов, то дефицит мест для детей никуда не подевался. На данный момент очередь дошкольное учреждение составляет около 17,5 тысяч детей. А по информации Пресс-службы Совета министров Крыма, до конца года в детсадах планируется создать только 5 тысяч дополнительных мест. Что делать остальным неизвестно. Алексей Зоркий, Максим Барыла, Яна Курченко, служба новостей Волна Крым.